Салю, поль! У вас були проблеми на кожній зі стадій, але тим не менше вам вдалося через свою харизму айти. І сьогодні ви починаєте. Починати важко. Я вам бажаю вазі, Поль. Нехай щастить. Дякую. Cette nuit, je heureux, je sony. la folie me guette. Je suis ce que je fuis. Je subis cette cacophonie qui me scie la tête. Assomme harmonie. His Ennemis, tapis dans mon esprit, faites mes défaites, sans répit me défie. Je renie la fatale hérésie qui ronge mon être. Je veux renaître, renaître. Безусловно, у него есть своя сценичная харизма, а я не уверен в том, что ли цієї харизми харизмы для того, чтобы пройти дальше. Спасибо. И мне очень интересно услышать мысль нашего признанного специалиста по мюзиклам, которого зовут Олег Винник. Олег, что вы думаете по поводу выступления вашего коллеги? Честно, кажется, без обид, объективное мое мнение. Это не была роль. Это было такое, знаешь, как одолжение, такая послуга. уже такое доброе украинское слово. Вот это, считаю, минус большой. То есть все-таки я знаю, кто такой Сальери, и я этот мюзикл видел в Германии, очень крутой. Я бы все-таки хотел этого Сальери видеть. Я думаю, что людям это бы тоже интересно было, хотя они не понимают, о чем ты поешь. Это было бы интересно. реально, но я в очень устал, я не спать, я спать два часа. Неважно, все неважно. неважно. Надо полностью, полностью отдавать себя на 120%, не экономия. Но есть преимущество в том, чтобы выступать первым. А, стульев пустых много. Я считаю, что вы должны сесть на вот этот вот первый стульчик. Присаживайтесь. Человек. А там посмотрим.